Последние новости из Туркменистана. Читайте нас в Телеграме и не забудьте подписаться. В Ашхабаде около полугода назад перестали выдавать патенты частным перевозчикам, организующим поездки на маршрутках в Бахарденский, Гёкдепинский и другие этрапы Ахалского вилаята. Водители все равно продолжают работу, но вынуждены платить взятки работникам дорожной полиции и сотрудникам налоговой службы. Согласно статье 22 Закона о лицензировании отдельных видов деятельности, частные перевозчики должны получать патент, который разрешает работать в данной сфере, но примерно полгода назад этот порядок без объяснения причин отменили. Патенты просто перестали выдавать. Таким образом, власти пытаются обеспечить конкурентное преимущество государственным маршруткам. На самом деле у последних и так есть свои достоинства. Государственные маршрутки – это новенькие японские микроавтобусы Toyota Hiace с кондиционерами, а частные – старые российские «Газели». И, кстати, получать патенты государственным не приходится. По закону, госпредприятия освобождены от этой необходимости, хотя и должны соблюдать те же требования, что проверяются участников при выдаче лицензии. Идеальное условие для работы. Но «Газели» выходят на рейс рано утром, а «Тойоты» позже, потому что водителям государственных маршруток не разрешено забирать автомобиль на ночь. Машина должна находиться в автопарке, куда водителю еще надо добраться порой с другого конца города. Частник же оказывается на работе, вскоре как проснулся и вышел из дома, его автомобиль стоит практически у дверей. На трассе частников останавливают сотрудники дорожной полиции и налоговой службы. Они требуют показать патент, которого у водителей нет по причине того, что сами же проверяющие патенты не выдают. Водителям приходится отстегивать взятку в размере 20-30 манатов или $1-1,5 по рыночному курсу. Иногда с них пытаются содрать и 50 манатов, но между водителями существует договоренность не давать таких денег. Если с них требуют больше негласно установленной суммы, они в ответ требуют выписать официальный штраф. Его размер составляет 100 манатов. Но контролирующим лицам это тоже невыгодно, ведь штраф уходит в бюджет, а не им в карман. Чтобы выдавить частников с рынка пассажирских перевозок, водителям «Газелей» не дают заезжать на территорию автостанций в этрапах. В результате они вынуждены собирать пассажиров прямо на дорогах. Проезд на «Газелях» из Гёкдепе в Ашхабад стоит 5 манатов, а на государственных комфортабельных маршрутках – 6. Наблюдатели уверены, что именно благодаря конкуренции со стороны частников цена держится так низко. Если бы не «Газели», то государство тут же повысило бы тарифы. Кстати, 3-я статья Закона об основах транспортной политики Туркменистана называет конкуренцию в числе основных принципов этой политики. А может быть, закон следует слегка уточнить, написав в этом пункте «добросовестная конкуренция»? У вас есть значимая информация, и вы могли бы ею поделиться. Тогда напишите нам в секретном чате Телеграма. Мы никогда не раскрываем свои источники и гарантируем полную анонимность.